Olis ufqlarni yondirib lov-lov quyosh yo'l oladi yotog'i sari va mening qalbimdan to'kilar olov bu otash ko'ngilning yoniq hislari qarshimda turibsiz mumtoz va o'ychan ilk bor alifbeyni tutgan muallim men bu kun she'r bilan sizni eslayman unda siz doyalik qilgan hislarim qoyil salom bering bu xos tong nafasimidi yoki Bugun bayram kechasimidi. Bayramona bayramga mo'ljallangan tong nafasining maxsus soni efirda azizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni va biz ham mana shu fursatdan foydalanib butun O'zbekiston ustozlarini, o'qituvchilarini tabriklaymiz va bizni tomosha qilayotgan muxlislarimizga bir narsa aytmoqchi edik. Bugun bayram munosabati bilan ustozlaringizni yo'qlab borishingiz va hech bo'lmaganda ularga SMS yozib qo'yishni unutmang. Ustoz murabbiylar kuni bilan bu jonlarim Ko'paysin opa Komilovani va Oytora opa Akramovalarni ham chin yurakdan tabriklayman. Men bu jonlarimni ajoyib bayram munosabati bilan O'z tilaklarimni yo'llamoqchiman. Umringlar uzoq bo'lsin. Baxtimizga sog' bo'linglar. Bunaqa bayramlarni ko'p-ko'p nishonlash hammamizga nasib qilsin. Salomat bo'linglar. Mening aziz buvijonlarim. Nechinchi maktabda o'qigansiz? Xo'p. Bugun Yulduz Hayitova bilan suhbat qilamiz. 47-chi o'rta maktabda o'qiganman. Toshkent shahridagi. Yo'q, Toshkent viloyatidagi. Toshkent viloyatidagi. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanidagi 47-chi umumta'lim maktabida tahsil olganman. Keyin kollejda va O'zbekiston Milliy universitetida jurnalistika fakultetida tahsil olganman. Maktabga borib turasizmi hozir? Maktabingizga o'zingiz? Albatta, albatta boraman. Qachon bordingiz oxirgi marta? Shahzod rostdan bugun men bilan suhbat uyushtirmoqchisiz. Qiziq, endi menga qiziq. Oxirgi marta ta'tilda bordim. Baribir menimcha maktab ki har bir inson borgisi keladi va borganda u yerdagi bilasizmi o'sha bolalik davridagi nima deydi siyotlarni siyotlar boshimizga o'sha bantikchalarni taqib u paytda bizning paytimizda boshqacha chiroyli formalar bo'lardi o'sha so'z formalar kiyib borib maktabga borardik eslatib yubor men nimaga sizga bu savolni berdim sababi nafaqat sizni esingizdan hozir xayolingizdan o'tdi balki mana shu yerda ya'ni telekran orqali bizni tomosha qilayotgan barcha tomoshabinlarimizni eslaridan bir muddat maktab davri o'tgan bo'lsa ajab emas demak azizlar doim shirin xotiralar hamrohingiz bo'lsin deb tong nafasini bayramona sonini boshlaymiz ortga bu ortga guruh ortga guruh o'tiramiz turamiz siz ham chiqib ketdingiz o'yinimizda hech kim qolmadi boshqatdan turib olamiz boshqatdan endi tushundinglarmi bu ham aqli ham bizni jismoniy mashqlarni o'yin davomida bajaramiz tushunarlimi bu sizlarni jismoniy va ma'naviy jihatdan yetuklikka tarbiyalaydi boshladikmi guruh o'ng qo'lni ko'taramiz chap qo'lni ham ko'taramiz chap qo'lni ko'targanlar chiqib ketadi o'yinimizdan siz ham chiqib ketasiz qo'llarni tushiramiz chiqib ketamiz nima uchun chiqib ketdingizmi biz guruh so'zini oldida aytdik mana guruh o'ng qo'lni ko'taramiz degandan keyin siz o'ng qo'lingizni ko'tardi chap qo'lni ham deganda guruh so'zi aytilmadiyu to'g'rimi qo'lni ko'tarib turamiz
Qo'limiz tepada turibdimi? Tushiramiz qo'llarni. Qimillar chiqib ketadi edi. Mayli qolaramiz. Guruh qo'llar tushiramiz. Guruh ikki qo'lni ham ko'taramiz. Qo'llar tushiramiz endi. Qo'llar tushiramiz, tushirmadik-a. Guruh o'ng qo'lni tushiramiz. Chap qo'lni ham tushiramiz. Chiqib ketdingiz, Mahamad. Bir kishi qoldi. Endi qo'llar tushiramiz. Hech kim qolmadi. Mana hozirgi o'yinimizda siz men oldiga guruh so'zini qo'shib aytdim. Siz mashqni bajardingiz. Guruh so'zini aytmaganimdan keyin siz bajardingiz. Bu insonda aqlini charxlaydi. Yosh o'sib kelayotgan avlodda aqlini charxlaydi. Siz hushyor bo'lishingiz kerak. Hushyorlik davr talabi. Shunday ekan, siz ham aqliy ham jismoniy charxlanishingiz uchun siz mashqda guruh so'zini diqqat markazingizda bo'lish kerak. Diqqat markazda bo'lgandan keyin sizlar mashqni bemalol bajarasizlar. Kim oxirida qolsa, aqlan teran, jismoniy yetuk bo'lib shakllanadi. Tushundingizmi endi? Yana bir o'ynab qo'yamizmi? Kim tushunmadi? Sizlar bilan 3 marta o'ynadik. Tushundingizlar-a? Ha? Boshladingmi? Birgalikda boshladik. Guruh o'tiramiz. Turamiz. Turganlar chiqib ketsin. Harakat qilganlar ham chiqib ketsin. Marhamat, marhamat. Harakat qildikmi? Turamiz. Guruh turamiz. Guruh yetishib olamiz. Turinglar. Guruh o'tiramiz. Turamiz. Guruh turamiz. O'ng qo'lni ko'taramiz. Chiqib ketamiz. Ikkamiz ham chiqib ketamiz. Xayr, yaxshi boringlar. Bir kishi qoldi. Guruh o'ng qo'lni ko'taramiz. Chap qo'lni ham ko'taramiz. Qo'llar tushiramiz bo'ldi. Guruh qo'llar tushiramiz. Guruh ko'zda yumamiz, ko'zda ochamiz. Aqlan teranlashyapti. Oxirgi ishtirokchimiz. Ismingiz Iskandar-a? Siz mana shu o'yinimizda g'olib bo'ldingiz. Endi ko'zlarni ochamiz. Bu yigitimizga qarsak chop qo'yamiz oxirda qolgan uchun, ha? Bugungi o'yinimiz sizlardan iborat. Qisqacha bo'lsam tushundinglarmi? Ha? Hurmatli ota-onalar, sizlardan iltimos, bolalaringizni poytaxtimizdagi ekoboqqa olib kelib, mana shunday jismoniy tarbiya bilan muntazam shug'ullanib, qiziqarli o'yinlarimizga, qiziqarli mashg'ulotlarimizga taklif qilamiz. А вы чем вот сейчас занимаетесь? Можно вот научить меня тоже. Это как, отсюда занимается? Это или правильно? Как правильно? Ага, демек буйердан бошлена, да? Ага, прыжки. Как развивает координацию, прыгучесть. Угу. Еще чему полезно? Это... Ну, общая физическая подготовка. Ага. Общая, ну, подготовка. Вот это вы из дома принесли, правильно вот это? Укрепление стоп. Ага. Мышц ног, проножек. Угу. Получается, становитесь на одну ногу, угу. Прыгаете в клетку через... Клетку сюда, ну-ка. Клетку сюда. Ага, да. Обратно сюда. Это надо теперь с одной ноги, правильно? Опа. Да, на одной ноге. Ой, очень тяжело. Вот, да. Развивает координацию. А, значит, вы сейчас сделали на правой и да, на левой. Также теперь на левой. А, и также на левой. Ага. Чудо хам хазахарли. И так и до конца. Наверное, так будет тяжелее. О, холм нам келепта. Просто хин альбатта бринчи марта клеотки на гемучун. А что надо делать именно, чтобы хорошо заниматься вот этим? Вы очень быстро делаете. Приходить на тренировки. Вы спортсмен или как? Ну, поддерживай себя в форме, да. Раньше занимался только атлетикой. Утром рано приходите, занимаетесь. Что вам дает вот это все? Давайте, можете... В первую очередь, здоровье. Ага. Красивая фигура. Ага. Уверенность в себе. А, значит, уверенность в себе тоже, да? Обязательно. Чувствуется, да? Через сколько вот это все чувствуется, вот скажем? Ну... Уверенность в себе. Месяц надо заниматься, 2 месяца или 3 месяца? Ну да, несколько месяцев будет достаточно, чтобы начать чувствовать разницу. Прежде чем было до. Скажем, я первый раз начинаю. Что мне надо делать, чтобы организму не было тяжело или там, чтобы правильно было?
чтобы правильно? Да. Например, скажем, я пришла и сразу буду бегать или там еще что-нибудь. Ну, можно, просто надо чуть-чуть, по чуть-чуть начинать. Не сразу пробежать там 10 километров, пробежать, допустим, один кружочек здесь. Ага. Что-нибудь поделать. Значит, потихонечку все надо начинать. Конечно, да, потихонечку. Ага, понятно. Все, спасибо большое. Мана бу ерда ajoyib bir mashqni guvohi bo'lyapman. Bilmayman, bu mashqmi yoki nima. Ko'rib turibsiz, mana bir opaxon. Menimcha turmush o'rtoqlari bo'lsa kerak, ularni orqa bilan yurib ketyaptilar va ular ushlab ketyaptilar. Juda ham qiziqarli. Menimcha buni qandaydir foydali taraflari bo'lsa kerak. Hozir ularni suhbatga tortamiz. Здравствуйте. Здравствуйте. Все, можете. А вот мне, ой, очень интересно. Чем вы сейчас занимаетесь? Ну, то у нас каждодневная прогулка такая, через 3 раза в неделю. Ага. Муж после инсульта, и для того, чтобы он лучше владел ногами, мы стараемся разные упражнения с ним сами пробуем, ага. Сами делаем. Сами, значит, придумываете. А вот сейчас вы, которые занимаетесь, это к чему польза? Какая польза есть? Вот. Ну, владеет лучше ногами, вообще задние мышцы у него подтягиваются, чтобы он дряблый не был, ага. Слабым не был. Мы стараемся в тонусе себя держать. Все. Хорошо. И давно вы уже занимаетесь вместе? Мы вместе уже 2-й год так ходим. 2-й год? Да. Интересно, что вот вы его жена, и вот вместе каждый день утром приходите, занимаетесь. Не, ну, во-первых, у нас уже возраст супружеский 35 лет. И мы уже как одно целое. Если муж болеет, то и жена болеет. Если понятно. Муж здоровый, то и жена здоровая. Поэтому стараемся все вместе делать. Хорошо. И как вам самой, наверное, даже правильно? Не только вы для него помогаете, и для себя же тоже вам польза. Вот. Ну, а почему бы и нет? Да. Интернет у нас есть, мы много что читаем, к чему нужна ходьба, такие вещи кладем. Стараемся производить. Хорошо, значит, после инсульта. А еще какие вы можете упражнения сказать, вот, которые сами научились после инсульта, чтобы было плюс? Пускай я к врачу, да. Хорошо. Кто-то сказал движение. Ага, понятно. Kayfiyatlar yaxshimi? Hozir qanaqa mashq bu endi? Nomi bormi mashqni? Ko'rib turgan mashq. Aha. Ko'rma. Hozir tomonga o'tib olaman. Ha, orqaga qaytasiz meni. Biz ham qaytamiz. Mana hozir akamiz futbolist ekanlar shekilli. Lokomotiv formasini kiyib olganlar. Hozir oyoq mashqini bajaradilar. Birgalikda mashqni kuzatamiz. Juda ham ajoyib mashq. Aynan birga bajarsak. Kelamiz. Xormang. Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Amir. Amir aka. Lokomotiv o'ynaysizmi? Ha, Lokomotiv. Qaysi asos tarkibmi? Yo'q, birinchi ligasi. Birinchi ligasida. Birinchi liga Lokomotiv bormi? Yaxshi. Lokomotiv hozir nechinchi o'rinda Oliy ligada? Superligada? Hozir 8-ga ko'tarildi. 8-inchi o'rinda. Birdan 8-ga tushib ketdinglarmi? Birinchi o'rinda. 2 yildan beri. O'zingiz qaysi komandaga muxlislik qilasiz? Lokomotivdan boshqa? Liverpul. O'zbekistonda Amirbek sizga sehrgar paydo bo'lib, qaysi O'zbekistondagi futbol komandasini o'ynash xohlaysan? Lokomotivdan boshqa desa. Lokomotiv boshqa. Voy. Men Nasafga muxlisman. Nimaga deyinda? Qarshilikmanda chunki. Qani birga bajaraylik bo'lsa. Bo'lmaydi. Ketdik. Bo'z qo'lingiz bo'lsa. Ko'pro. Turnacha yurishga o'xshar ekan. Hozir Amirbek akamizdan ham ko'rib turibman. Ko'proq ular oyoqqa ishlaydi o'sha. Hech jarohat olganmisiz o'yinlarda? Nechta o'yinda taxminan? 2-3 ta o'yinlarda. Masalan, bir jarohat olsangiz, eng ko'p tuzalish qiyin bo'lgan vaziyat qachon bo'lgan? Eng ko'p tuzalish vaqti 1 yil bo'ldi. 1 yil futbol o'ynamagansiz. Tizzadan jarohat oldim. Lekin meni ukam ham Nasafda o'ynaydi, lekin u har bir o'yinda 2 marta jarohat oladi. Shuncha eng ko'p jarohat oladigan futbolchilar rekordini yaqin yangilaydi. Tuzalib ketadi, Alloh xohlasa. Annasi endi bu ham bir chidaganga chiqarganda bu kasb ham.
eng sevgan Ekobog'dagi mo'jaz maskan, mashg'ulot markazidamiz. Nechta bo'ldi? Gap yo'q. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Mumkinmi deyman. Intervyu. Tollar yaxshimi? Ruski. Ha. Where are from? India. India, Hindistan. Vay, gap yo'q. What's your name? Naresh. Naresh. Sohib Naresh. Namaste. Namaste. How long have you been there? I'm last 2 years. Летань, доброе утро. Доброе утро. А вы здесь чем занимаетесь? Я работаю лекарствами. А, лекарства. Дорла, детка. Шахрухан Симилар, this guy. Это Джон. Дикину, медидур, я. А? Да. Ати, ати. Медиди, ати. Эй, ага. Алгин, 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 алгин. Зиндаги. А, елдис хан. Бурига, дует хасара мне. Yes. Ага, спасибо. Зор, спасибо. Вы здесь кофе возите или как? Лекарство, да. Я работаю, это фирма. Нам завод тоже здесь есть. А, и завод тоже завод есть? Завод открывает, да. Угу. Вот. А у вас профессия какая? Я как бизнес. А, бизнесмен? Да. А, не фармацевт, значит? Не фармацевт, а бизнесмен. Вот мы знаем, в Индии очень даже, скажем так, медицина развита. Да, да, очень да. Качественная медицина. Почему? Почему вы так очень интересуетесь медициной? Не знаю, там получают как очень высокие качества, там сейчас продают, они еще там цены выступают. Uh-huh. Потому что полный мир сейчас в Индии покупает лекарства. И как вам наша страна понравилась, Узбекистан? Классно. Что именно понравилось в Узбекистане? Люди, культура. Люди. Uh-huh. Какие люди? Узбекские люди. Там культура uh-huh. очень похожа, как индийские. Очень похожа, как больше люблю. Методы больше люблю, чем да. Мы уважаем нас как отец. Отец уважаете. Методы очень хорошо уважаем. Плов ели? Да, очень. Надо на меня, Какие у вас национальные блюда? Индия национальная еда есть как дал, как чечевичный суп, как у вас есть похоже, и чапати. Чапати. Она, я думаю, сейчас я буду там в Индии, а потом она будет здесь. Там. А сейчас... погода какая вам нравится? Здесь отлично. Да? Здесь отлично. А вы в Самарканде, в Бухаре тоже были? Полный Узбекистан, я команда уходит, моя работа такая. Uh-huh. Киргизстан тоже уходит, Узбекистан тоже полностью. Uh-huh. Почти все города. А что дает? Вы утром вот выходите, каждый день занимаетесь? Да? Именно чем занимаетесь? Мы видели, вы там отжимания делали, ваше любимое, скажем. Да, я почти 5 километров каждое утро пешком уходил, это моя самая первая сеть, это нужно сеть человек, потому что утром здесь вода очень чистая. Uh-huh. Да, потом чуть-чуть занимаюсь здесь. Каждый день, да? А в Индии там тоже занимаются люди? Да, в Индии занимаюсь очень много. Что делают именно? Больше йога. Йога занимаюсь, потому что сейчас карантин. Много людей сейчас дома сидят, и йога занимаются. Для воздуш это очень-очень хорошо. Mm-hmm. На Капалбхати, это имя Капалбхати. Мен грипп бұсам шырақ қырамын. Баттар йотачки, бабасам бас. А для чего это польза? Это на модуш, очень, как это... Ага, открывает дыхательный. Открывает дыхательный, да, полностью. Потому что сейчас карантин время, это очень важно. Сейчас в Индии тоже очень много людей такой йогой занимаются. Хафли, машка, я кушаю, когда будешь хмень? Второе есть алом билом. Алом Очень-очень важный, да. Полный организм, это дает очень хорошо. Чистый воздух. И еще один есть на это вовле. Сейчас я вам скажу. Это полностью спокойности дает. Мия.
Успокаивает нервы, да? Очень хорошо. И в день сколько надо заниматься йогой? Это сколько можно, сколько больше, сколько лучше. И сколько время. 15 минут уже пойти, час тоже пойти. Это так. Еще один такой. Это тоже очень хорошо. Для горла, да, колесо? Это как одесский йога. Это очень важно. Каждый люди должен занимать это йога. Большое спасибо. Спасибо. Полезный. Губзаго, губзаго. Харе, тезач это, тезач. Тарджима калин? Переговорка. Переговорка. Повторите. Кштай кшмиш пшмас миш. Кштай кшмиш пшмас миш. Кштай кшмиш кшмас миш. Кшмас миш. Кшмиш пшса кшмас миш. Кшмиш пшмас миш. Кшмас миш. Кшмиш еган кшинин. Кшмиш еган кшинин. Кшмиш еган кшинин. Кшмис тигами кшмис. Шары кабасан миш. Азан-азан. Спасибо. Рахмат, гуфта сауқым. Омад штеге. Тартемей. Алиго, кушек зор ака. Это песня не мана? Песня. Зор. Здорово, пели песню. Спасибо. Спасибо. Большое спасибо. Thank you very much. Намасте. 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 Қалай чаршамадыңызбы? Жоқ, бүгін чаршашқа хақымыз жоқ. Бұл да жүгі бүгін байрам. Байрам. Біз иложи борды сіз әзізлерге байрамана кейфет беріш әрекет қылдық, қолдан келгенше. Енді нима қыламыз, бақ, қалайсың? Шахзод, мен бірден сұрамақшы, сіз Қашқадарьодасыз, тұрма? Қашқадарьода оқытушыны, ұстазды нима деп шақыршады? Мәлім. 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 Лекин водиде білесіз бе, ойе деп шақыршады. Ойе деп. Мені бір жақсы ұстазым бар, яғни өзім қалам, ұстазлар, айна дамды нафақада болсалар хам, яғни ісімін айтып ойе деп шақыршады. Сіздерде хам шұнақа муалым, мысалы, Наргиза муалым. Яғни шұнчеки муалым. Бізде хамма муалым. Қайсы муалым са? Мәлім бе, яғни муалым дейді. Өзім муалым дейді, біз мәлім дейді. Мәлім, мәлім. Шевада ішлесе. Шевада шұнақа. Демек, барча муалымларды ва барча ойеларды бүгінгі оқытушы ва мұрабилер күні білен чын қалбымыздан табриклаймыз. Яна бір бар байрам мұбарай бұсын, өмірейлі ұзағы бұсын. Нафақадаге, нафақада қазір шы муалымлик, мәктеплерді, колледжі, институтті дәрс беріп, қазірді нафақада маза қылып, нафақа қорлик қылы еткен барча ұстазларымызге ем. Байрам мұбарай бұсын, яна бір бар. Барча шағыртлар бақтыға өмірейлі ұзағы бұсын. Ва албатты бізге тәлім берген, бізді қам оқытыған ұстазларымызге мана шу фурсаттан файдаланып, өз минадарчылығымызды сұхар қыламыз. Барча-барча ұстазларын яна бір бар қайырлы yo'llarda kuch quvvat tilab qolamiz. Salomat bo'linglar. Tong nafasida nasib esa yana ko'rishamiz. Xayr.